Хотим представить вам также автоматический детектор Ассистент 450. Детектор состоит тоже из рабочего самого устройства. Здесь сзади ставится приемный лоток. Блок питания подключается сюда. Имеет то же самое аккумулятор, который позволяет ему работать до 20 минут после прекращения напряжения в сети. Состоит то же самое лента протяжка, датчики магнитные датчики, инфракрасные, ультрафиолетовые, на просвет на белый, водяные знаки. Работает по купюрам, которые указаны здесь. Это российские рубли, это евро и доллары. Включаем наш ассистент. После самотестирования, проверки программы внутренней заложенной в него, он готов к работе. Подал сигнал, мы можем проверять купюры. Как я говорил, он проверяет доллар, евро и российские рубли. Подача, подача купюр в рабочую часть, в аналитическую часть детектора происходит по стрелкам. То есть расположение должно быть так. Вот показано на рисунке, головой в эту сторону. Прижато вплотную сюда и подается таким образом в компьютер. Детектор проверил. Доллары 10. Итого сумма 10. Следующую купюру вставляем. Точно таким же образом. Головой в эту сторону, вплотную к рабочей поверхности и подаем аккуратно. Последняя купюра была 20 долларов, итоговая сумма 30 долларов прошла. Подаем следующую купюру. Точно таким же образом, как подавали предварительно две штуки. Последняя купюра 5 долларов. Итоговая сумма 35 долларов. Точно так же он работает с евро и российскими рублями. Хороший помощник. Хорошо работает с валютами, указанными здесь у него.